читаю стихи русских поэтов, начиная с 18 века и по наши дни. Упор делаю на региональных поэтов, знакомых, незнакомых. Всегда хочется и почитать, и, наверное, и послушать хорошие стихи, о которых вы даже не знали. Слушайте. Фофанов Константин Михайлович, 19 век. Все то же. Ты сказала мне, как скучно нынче пишут все поэты, и у этого печалью переполнены сонеты, те же грезы, те же рифмы, все сирени да сирени. И зевая опустила книгу песен на колени. А над нами в это время горячо лазурь сверкала. На песке узорной сеткой тень от веток трепетала. В кленах зыбью золотистой блеск мигал, играя тенью. Пахло липами и медом, и цветущей сиренью. И сказал тебе, видишь, как прекрасны чары лета, но стары они, как вечность, как фантазия поэта. Май, бледный вечер весны, и задумчив, и тих. Зарумянен вечерней зарею, грустно в окна глядит, и слагается стих, и теснится мечта за мечтою, что-то грустно душе, что-то сердцу больней, иль взгрустнулось мне о бывалом. Это май, баловник, это май! Чародей веет свежим своим опахалом. Там, за душной чертою столичных громад, на степях светозарной природы звонко птицы поют. И плывет аромат, и журчат сладкоструйные воды, и дрожит под росою душистых полей бледный ландыш склоненным бокалом. Это май, баловник, это май, чародей, веет свежим своим опахалом. Дорогая моя, если б встретиться нам в звучном празднике юного мая и сиренью дышать, и внимать соловьям мир любви и страстей обнимая. О, как счастлив бы стал я любовью твоей! Сколько грез в моем сердце усталом! Этот май, баловник, этот май, чародей, разбудил бы своим опахалом.